Сегодня мои волосы выглядят как сопли, так что давайте это дело исправлять. Недавно открыла для себя твердый шампунь, его можно купить еще полгода, наверное, не переживать, что он закончится, потому что он реально вечный, и кожу головы очищает отлично. Для стойкости укладки я нанесла пенку для объема, пользуюсь ей всего второй раз, пока мне нравится. Ну и приступаю к сушке, сушу на объем фен-щеткой, чтобы по итогу получить вот такую роскошную шевелюру. И мои утренние сопли превратились в густые, шикарные волосы.